Ну чё, парни, завести этого японского УАЗика означает, что нас ждет новая экспедиция. И благодаря вот этим всем людям ее организовать гораздо легче, поэтому спасибо вам огромное, что поддерживаете. Я приложу все силы, чтобы этот видео максимально вам зашел. Двигаем с американцем на заработки, а именно металлосбор и сбор серы. А как получится по факту, увидите уже в ролике. Блин, УАЗик, кстати, тема на самом деле. Я говорю про Америку. Честно, хотелось бы попробовать и бортовой УАЗик. Когда-то давным-давно в далеких краях у меня такой был. Если вам интересно, напишите в комментариях. Рассмотрим приобретение бортового УАЗа для канала, чтобы снимать какую-то битву, сравнение и так далее. Потому что есть знакомые УАЗики, но что-то как-то не особо они хотят ехать со мной в экспедицию. Есть такие мысли в голове: приобрести бортовой УАЗ, посадить кого-нибудь из наших зрителей на него и ехать в тайгу на заработки. В общем, такое наглядное сравнение, битва, конкуренция. В общем, ну, так будет гораздо интереснее. Я думаю, вам это зайдет. Поэтому пишите в комментариях свое мнение. А мы поехали. Приехал уже опять, как всегда, на севера. В общем, в деревеньку свою. На американцы. Раз каракат, два каракат. Начал видео снимать, потому что этого караката, скорее всего, не увидите. А вот с этим мы еще наворочим дел. Все, короче, сейчас будем разгружаться. Доброе утро, пацаны. Не знаю, утро у вас или вечер, или день. У нас утро. Время 8 часов. Вован уже позвонил, разбудил меня. Дело в том, что сегодня вот этих красавцев надо угнать в деревеньку, в ту туру. Каракат этот Байкал 4×4 вернется обратно, а тот каракат останется в деревне. А этот нам нужно просто хорошенько испытать. Че, парни, завели уже технику, завел своего караката. Заводится второй каракат. Сейчас будем разгружаться. В общем, приехали в деревню. Ну что, парни, загадочка. Дед в 100 шуб одет. В общем, кто это? Наверное, многие отгадали, это Ромка Веселов, потому что у меня раз кофта, два кофта, куртка теплая, сверху еще теплая куртка, и еще и штаны вот с таким вот высоким воротником. Американец пустой, телега пустая, сейчас ждем, мужиков подъедут, загоним Америку пока что на временную стоянку к Николаю, а сами выдвигаем в сторону Тутуры. Вон они летят. Красавчики, смотрите, как пылит, а! Их, короче, не остановить. Серега, бля, я сижу и монтирую для вас очередной ролик. К сожалению, не получилось в этом ролике открыть посылку от деда Мити. Обязательно откроем ее в следующем ролике, потому что в следующем ролике снова экспедиция. А сейчас вам хотел порекомендовать магазин для поисковиков и кладоискателей у деда Мити. Огромный ассортимент, фирменная продукция, официальная гарантия. Кроме интернет-магазина есть розничный магазин в городе Подольске. За годы работы магазин получил 1000 положительных отзывов от довольных покупателей. В магазине проходит акция, действует система трейд-ин. Я сам являюсь клиентом этого магазина. Для поисковых отрядов действуют особые условия. Назовите промокод Роман Веселов
и получите скидку или отличные бонусы при покупке металлоискателя. Также сейчас в магазине у Деда Мити проходят новогодние акции на металлоискатели. Вы можете приобрести прибор с хорошей скидкой или очень крутыми подарками. Так что спешите, ссылку я для вас обязательно оставлю в описании. Вам я желаю приятного просмотра. Здорово, мужики! А у меня тут вовсю уже греется Америка. Он у меня весь льдом покрылся, воду возили, все пооблил. Сегодня завелся опять только с подогревателя. В общем, взял с собой бутербродов, воды. Сейчас поеду брать с собой помощника. Будем заезжать в лес за металлоломом. Чисто такая дневная у нас вылазка. Задача собрать минимум 1,5 тонны металла. Здесь за оградой стоит вот такой вот каракат фирмы Байкал 4х4. Вот он, их сайт. Также ссылки оставлю в описании. На нем уже прошел, точнее, огонь и воду. В общем, испытал его конкретно. Каракат пока возит охрененно. Прям нравится всем и вся. Вот ихняя инста. Также ссылку оставлю в описании. Но вчера я ему дал дрозда. Видите, все во льду. Нормально так его потестил. Но за серой гонять обязательно надо. И отснять полноценный ролик. Честно, уже пробовал выезжать за серой, просто не завелась пила. Ладно, выгоняю Америку и едем зарабатывать металлоломом. Ну что, пацаны, наступил уже следующий день. К сожалению, вчера не мог вам показать всю картину. Дело в том, что не получилось, в общем, замутить нормального помощника, поэтому пришлось съездить просто по запрещенке. Привез немного памятников, оградок и притащил салон от копейки. Чуть позже это еще покажу. А сейчас за нами поедет мой брат Честер. Это мой младший брат. Есть у меня еще средняя сестра. Беру с собой братана Винчестера. Я думаю, многие вы знаете уже его. А те, кто не знает, познакомятся в эту поездку. Поэтому прошу любить и жаловать. Брат мой Винчестер. Всем привет. Я Винчестер Хидл. Еду за металлом со своим братцем Ромка Веселов. Кто знает, ставьте плюсики. Мы с Винчестером будем сегодня рвать пупки, доставать бортовую и как-то ее грузить, хрен его знает как. Ну, что-то будем делать, в общем, другого варианта нет. А сейчас у нас цель быстренько проскочить поля, заскочить в тайгу и успеть надо доехать, потому что времени осталось крайне мало, время уже 2 часа. Сегодня грузовик не завелся, потому что мороза было минус 35, в общем, и я поздновато поставил на бойлер. Тут, кстати, недалеко поле, на котором я хочу построить свою деревню. Те, кто думает, что я забыл эту уже тему, есть у меня своя мечта построить свою деревеньку. И она, чтобы была особенной, назвать ее по типу блогерова там или что-то такого. Ну и не такую, как у всех, в общем. Свою сказочную страну со сказочным героем. Короче, лежит, парни, бортовая, вон она. Сейчас будем ее оттуда как-то доставать. Давай, Айрат, выручай. Оп, оп, оп. Не знаю, парни, как вам идея, но у нас идея следующая. Распускаем лебедку. Сейчас полностью распустим лебедку, перекинем его за то дерево, затащим его на одну ступень сюда вот на порог бортовую, потому что ее оторвать невозможно. Ну вот сюда вот хотя бы ее затащим сейчас. И отсюда уже жопой подъеду и попробуем как-то запялить его в кузов. Но пока по-другому вообще никак. Потому что тяжелая, как только не пробовали. Речным домкратом не зацепиться, потому что круглая вся она. Вот так вот. Вот тащит, короче. Грузовика тащит и все. Вот так вот юзом его прет. А это как якорь получился. Хотя он шевелится легко. Ехали по-другому, в общем, встал с этого края, чтобы сопротивление об дерево было меньше. Сейчас будем пробовать еще раз. Был бы сейчас какой-нибудь полиспас, не полиспас, было бы, конечно, проще бы. Вот так вроде дело пошло.
Бортовая стронула. Сейчас посмотрим, хватит или нет мощей, чтобы поднять ее. Вроде пошла. В общем, пошла, но пошла недалеко. Все равно прет грузовик, сопротивление об дерево сильно большое. Говорю, был бы ролик, смотрите, видите, юзом его тащит и все. Ну что, парни, запялили. Повыше трос подняли по дереву, чтобы он не по земле волочился. И запялили. Теперь нужно как-то его, чтобы когда ее отцепим, не распялилась. Все отцепили, в общем, вроде как держится. Сейчас надо будет брать, братан, лопату и расчищать, чтобы максимально ближе мне подъехать сюда. Здесь надо аккуратно, как с женщиной. Легонечко. Ну вот, почти все. Все, закрываемся. Бортовая дома. Следующая у нас погрузка. Это вот такая вот бочка лежит. Надо выдернуть ее отсюда. Толстостенная старинная бочка. Ну что, парни, остался я совсем один, поэтому ничего не остается. Поеду по запрещенке, в общем, потому что весь металл, который лежит в тайге, одному мне с ним не справиться, а если справиться, то будет очень трудозатратно. Поэтому взял обязательно разрешение в администрации на вывозку металлолома и поехал по мусоркам, так сказать, по кладбищенским мусоркам, если сказать точно. Поэтому поедем, посмотрим, сколько получится насобирать, покажу, какая конечная сумма, будем резать, упаковывать, укладывать. И сегодня постараюсь выдвинуть на город, потому что домой надо ехать, уже кровь из носу, сколько уже можно жить в деревне. Для вас это всего лишь несколько дней, для меня уже неделя. Нужно искать помощника хорошего и ехать уже в нормальную экспедицию. Поэтому сегодня действуем по плану. А как это получится, посмотрим вместе с вами. Ну что, парни, приехали на первую точку. Вот такой вот у нас овраг, в общем, и в этот овраг скидывают всю запрещенку, так сказать. Вот лежат два памятника железных из толстого железа. Вот мы их-то и заберем. Приберемся, точнее, так, наверное, сказать будет правильнее. Подъехал сюда жопой. Сейчас еще можно пройтись по оврагу, посмотреть, может что-то еще валяется. Ладно, будем грузиться. Закинем две этих железяки, но они такие хорошие, я вам скажу. Вот еще лежит железяка под снегом вмерзшая. И вижу, вон там он в глубине валяется какая-то труба. Нормальная трубка. Все, парни, приехал я на базу. В общем, одному вообще неудобненско. Не поддержать, не подмочь, ни то, ни сё. Короче, вот так вот получилось у меня загрузиться по запрещенке сегодня. Что тут, мусор у меня домашнего закинули. И что у меня есть на базе? На базе у меня также есть еще запрещенка. Вот она лежит. Кучка оградок отдельно лежит, потому что я их буду на дно ложить. И вот такой вот салон копеечный. Его тоже, наверное, под разбор, скорее всего, придется разрезать болгаркой хотя бы вот так вот на 3 части, распластать его и тоже закинуть. Пускай он идет в металлолом. Ни хрена нету металлолома, в общем, нужен мне срочно помощник. Вакансии буду рассматривать абсолютно все. Есть уже хорошие кандидаты, их, наверное, скорее всего, возьмем в эту поездку, в следующую поездку, точнее, в следующую экспедицию. А я сейчас буду, короче, разрезать то, что у меня есть по металлу, и грузиться на город. Ну что, пацаны, я уже в городе вчера вечером загрузился, не было абсолютно никаких сил, чтобы снимать. Просто собрал себя в руки и шагнул в Иркутск. В общем, я уже в Иркутске, сейчас подъезжаю на базу вездеходов Байкала 4×4, буду оставлять своего караката на модернизацию и покажу, какая у меня загрузка.
А у меня вот такая вот шаланда. В общем, загрузка у меня следующая. Загрузился вот так вот запрещенкой, поставил борта, то есть оградки вот таким вот образом, и просто закидал все это дело тумбочками. Распилил кузов болгаркой наполовину и вот так вот его запялил. Задняя часть вот лежит и передняя. Здесь у меня лежит бортовая. Ну, из тяжелого в принципе все. Остальное жестянка. Не знаю, сколько по весу получилось. Я думаю, что килограмм, наверное, 800. Я думаю, что так, я думаю, не больше. А сколько по факту получится, посмотрим уже вместе с вами. Приехал сюда оставлять караката, потому что хочу сделать на него будку. Очень сильно понравился он мне. И я решил сделать на него будку, чтобы ездить не только летом на нем, но и зимой. Потому что экспедиции будут грандиозные. Нужно будет собирать серу. Также заготавливать металл. Возможно, даже будем доставать из болота трактор. Для этого нужен обязательно каракат. В общем, вот эта машина мне очень понравилась. Переделываем, наверное, кузов побольше. В общем, все дальше увидите. Все я вам это покажу. Ну что, парни, выехал с приемки уже и сразу же стал в иркутскую пробку. И хочу записать концовочку, что получилось собрать. А получилось у меня собрать всего лишь-то 800 килограмм. На самом деле там с копейками, с небольшими. Вот они, 17 938 рублей. Всего лишь 17 рубасов. Как поработал, так и заработал. На самом деле, еще раз повторюсь, одному работать вообще неудобно. Недоволен этой поездкой, недоволен собой, поэтому буду что-то думать. А с вами буду я, братцы, прощаться. Желаю вам огромной удачи, здоровья родным и близким. И пока. Спасибо, что смотрите мои ролики.